Я в зеркало смотрю свое сейчас. Что вижу в отражении, то мираж. Черты я вижу красоты земной. Они ведь облик жизни, что сейчас со мной. И на слоне кармы, что во мне сплелась, как нитка на веретене она велась. То все не я, ведь я Творца душа, и сознанная наподобие Отца, что тело хочет, чуждо мне. Если б слушала его, утопла бы в вине. В разгульной жизни мы погрязла навсегда, естественно сошла с пути Творца Отца. Душе моей не свойственно скорбеть, жалеть себя, быть слабой и молчком сидеть, гневиться, раздражаться, обижать других, то будто общество на всех воспитанных. А я ведь есть любовь, Творец живет во мне. Увидь себе прекрасное, что рождено в тебе, что пребывает в вечном и не сгорит в огне, что есть тебе и в каждом, а также в божестве.